Я знаю английский и испанский, но родной для меня русский. Я выгляжу как славянка. Так вот, когда мы с семьей были в отеле в Испании, мы с мамой спускаемся на лифте, с нами едут две девушки, явно персонал отеля. Я с мамой говорю о чем-то на русском, а те две девушки начинают на испанском обсуждать мою панамку. Я это все понимаю и говорю им на испанском, что извините, не уточнила у вас, какую панамку мне носить. Они замолкают, но ненадолго. Потом они говорят уже на английском, то как их достали эти постояльцы, говорящие на нескольких языках. После чего я им говорю, что знаю и английский.